Итак, всем привет! Сегодня мы поиграем в Brawl Stars. Буквально недавно вышла обнова, поэтому я уже снимал на этот видеоролик, там где вышла обнова, так что это второй видеоролик, там где вышла обнова. А перед началом видео поставьте лайк. Oh, you got destroyed! Let's go! Или может быть больше боссом. Безумие 2. Самый хороший. Дальник. У него ульта хорошая, а теперь я не скачу. Wanna hear for the trophies? Потом бешенство. Оба союзника погибли. Как мы через 10 секунд возродимся. Одна Wanna hear for the на этом сказочки закончились.
у нас что-то было. Вот. Я ему отправил добежиться. Его зовут Миша. Если же да, это очень прекрасно, потому что у меня все друзья не тащат. И мне бы не помешал бы такой друг, который тащил. Ага, у него 9618. Какое дело? Сейчас мы, наверное, пойдем в парное столкновение. Wait a minute. Не розу. Не знаю, Пайпа точно брать не буду. Тайна точно брать не буду. Бия, может. Don't call me. Be cool. Бия возьму. Сейчас звук потише чуть-чуть сделаю. What a fascinating biosphere. Fascinating biosphere. Может быть, сейчас квесты какие-то выполняем. Осаду вообще я вот заманчивая. Ну давайте попробуем. Это не 500 долларов. Давайте, наверное... Либо Тика, либо Баги, либо Динамит. Либо Спраут. Cleared. Барли, он 16 ранга, нам должно повести. Нам, по идее, должны еще какие-то Customers.
sir. Знаете, я, наверное, за кадром. Пройду все это. Ну, зато если я наберу, то все будет. А саду я точно не буду. Вот эти только за правый пас. Я не знаю. Давайте просто жетонов пофармим. Просто жетонов чуть пофармим и все. Вот и фармим. Брока, например. Кто знает. И да, мне буквально остается там 900 с копейками. Let's go. Don't do that. It's time. Oh, get it? Которая издалека очень можно. Если вблизи к ней подойдет либо Роза, либо Дэрил, или, короче, либо все тяжеловес, В одиночку я не знаю. Я, наверное, This ain't my first rodeo. тяжеловеса, что ли, взять. У меня вот в том-то проблема, у меня все тяжеловесы за 20 ранг. За 20-й, 21-й. У меня Пока 22 ранга, как Кольт. Хотя он, блин, 8 силы. А этот 7. Ты прикинь, какие мне будут игроки попадаться с такими звездными силами. Мне такие звездочки будут во снах сниться. Сняться. Такие звезды будут во снах сниться. Here I come!
Так, в этом раунде нам не повезло. Значит, будем нормально учиться. Time for trouble. Сейчас, наверное, мы выберем Барли. No being said. Играли. Второе место, ладно, даже неплохо. Апнули на 17 ранг. Не знаю, что с этого вышло. Ready for another? Ну, что мне дальше делать? Я не знаю, что делать. Это очень Game not over. вот.
Вот на тебя. продержаться. Я прямо тут чувствую, ты не сможешь. И вот маленькая закорючка тут коснется. У меня было 33, я на 2 минус. С кем вот что это вот остается. И вот, да, может быть там еще кусочек где-то есть. Ну, просто 1000 остается. 1000 остается. Играй. Заканчиваем. Я не знаю, что из этого видео будет. Мы просто в минусе на 2 ушли. Класс. Я так долго об этом мечтал. И что я смогу сделать? Правильно, ничего. Что делать? Мечтал об этом. Я понимаю, Гей, классный. Ладно, всем удачи, всем пока.